Я да Франкенштейнов я тут еще не встречал, честно тебе скажу. Ну вот, наконец-то, да, все же должно когда-нибудь произойти впервые. Сегодня я встретил Вы? здесь я Мэри Шелли и, и, и ее произведение Франкенштейна. А. Седой, интеллигентный, умный, да? Один из этих, одно из этих утверждений фактическое, седой, остальные спорные. То есть можешь послать там или что еще. Ну, пока только ты Пока из нас двоих матом разговариваешь исключительно ты. Не, я на ты только принципиально, потому что когда меня на вы, я тебя сразу пенсионером чувствую. Поэтому я ко всем на ты и к себе приемлю. Ну, а, какая, на «ты»? А, какая, а какая у тебя пенсия? Да никакой, что? Я не уверен, что до нее доживу. Какая у меня пенсия? Ну это Россия, Россия. А у меня, знаешь, пенсия маленькая, но хорошая. Точнее, у меня пенсия хорошая, маленькая, но хорошая. Маленькая, но хорошая. Ну, Я просто, ну, я не уверен, что я доживу до пенсии, поэтому. Я не хочу себя чувствовать пенсионером никак, поэтому я приемлю тебя на ты. Хорошо. Слушай остальным. меня, друг мой ситный. Хочу тебя спросить, живешь ты где? В Питере. В Питере пить. Пьешь? Пью. А Конечно, я в а как? А как еще для Львов, что ты жизнь жизни выжить? Бел... Да я что, что ж такое, что ты жалуешься? У нас жизнь какая, хорошее единая дня. Владимир Владимирович он выступал, поднял с колен, с колен поднял, к победе ведет. Ну что ты вот это жалуешься? Да, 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 Астралу поднял с колен. Ты Ну, к победе социалистического труда идем, мы, понимаешь, семимильными шагами. Скотина просто не успевает. А почему в стране мяса не хватает? Товарищи, мы идем к победе социалистического труда с семимильными шагами. Советский народ с семимильными шагами идет к коммунизму, а скотина за ним не успевает. Скотина не успевает. Скотина не успевает, потому что вы четыре ноги. Раз, два, три, четыре. А мы раз, два, раз, два. Да? Угу, угу. Масленица, масленица. И ты ж да. ты. Ты ж ты. <свес> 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 да ладно, серьезно, а что? Ну, неужели в Питере? Питер же один из самых богатых городов. Ну и что? Чего тебе не так? Я в Белгороде тут сижу и не жалуюсь. Посмотри, <свес> <свес> вот когда девку эту маринуют а, три раза по 15 суток. А ты, ну что а -а -а. ты материшься? Ну я же не матерюсь. Я русский офицер и то матом не разговариваю. Я тоже русский офицер. Ну так а что ты мата, я нет? Ты моряк? Так я не смогу, это для запятых, для связки слов, предложений. Меня я не хочу. Я, я на работе это слышу каждый день. Я хочу поговорить с нормальным человеком. Как ты вначале сказал, интеллигентный, образованный. А ты вот это матом. Да. не... Они... О, правильно! А слов-то, кроме мата, и нет от жизни нашей. И нет. От вот жизни нашей, правильно. понимаешь, бренной, великая сермяжная правда в том и состоит, а что, это не что не правда, все это. у нас ну, хорошо. Кажется... Все у нас, понимаешь, хорошо. И люди, и горы, и города, и реки. Все хорошо. Моря, океаны даже есть. Люди хорошие, одна беда. А? Люди, правда, говно. Народ говно. Это самое классное, сказал э, в своей песне Вася Обломов. Знаю, только... у нас народ. Вася Обломов, да. Поганенький у нас народ, вот. Поганенький, поганенький. А ты в каком звании офицер? Ой, не, я не в звании офицер. Ты сказал, я русский офицер тоже. Ну, я не офицер, я информационно-аналитический отдел и отдел охраны границы. Ты пограничник, а ФСБшник, что ли? Угу. Кошмар. Кошмар. А я сапог. Но да. на границе. Вот видишь, ты пограничник, но в Питере, а я сапог, но на границе. Видишь, как оно жизнь нас пораскидала, да, а? Я на границе. Нет. Ну просто блин. А. У, у, ты сапог, а у меня э, печать от секретки. У меня тоже Здесь, есть печать ну, от секретки. Я же подполковник. Ну, мне предлагали, я не пошел на должность. Ну что ж, что ж, а что бухаешь? Что празднуешь-то? Не праздную, наоборот, бухаю от того, что праздновать нечего. Разницы чувствуешь, нет. Да чувствую, чувствую. Чувствую это каждый день. Я с утра э, получаю контрактника, а вечером отписываюсь по БПшкам, похоронкам. Это просто жопа. Ну вот видишь. Называли людей братьями а, и устроили. А я, а, я, а я туда не планирую. А меня. Образом. а меня не спрашивали. А меня не спрашивали. Особенно мне понравилось, как вот с этим, как он, Купянск у них называется в соседней области, в Харьковской, Купянск, так. причем харьковчане говорят Купянск, вот это вот, Куп, Купянск надо говорить, а не Купянск, Купянск, еще и злятся, прикинь. Да, Взяли... не, мне, мне эта фигня тоже понравилась, то есть, ну я слежу за этим всеми событиями, и когда там... Приезжайте корреспонденты, приезжайте Ну, Зеленский, при... Зеленский приехал. Я, я, я приехал. Слушай, ну такого я позора пок... я не видел давно, честно. Да, я просто, просто капец. Ждал, там просто... Я, я в покот ложился, просто жесть. Да ну, смех и грех, конечно. Ну, понимаешь, мы развязали совершенно ненужную, Абсолютно подлую, абсолютно подлую войну против народа, которую называли братским. Мы обвиняем его во всех смертных грехах. В чем виноваты, что самое ужасное, виноваты в этом мы сами. И ты, и я, и такие, как мы. Вот где. Да, мой дед знал, понимаешь, что мы сейчас с Украиной воюем. Он вообще в гробу перевернулся. У меня дед ну, я не очень любил советскую власть, я тебе честно скажу. Моего деда, моего деда который прошел всю Вторую мировую, с 1939-го с Финляндии по 1945, в 1946-м сгновили в Сибири. Прикинь. Mm. А моего, он не допер из этого, из концлагеря. То есть, ну, это я уже узнал от бабки. То есть, когда при Пришла вот эта продразверстка, то есть, ну, вот эта вся херня, то есть, ну, по деревням, да? Он, он топором его захерачил, прямо этого комиссара, ну, и уехал там. Ну, ну меня, меня, меня деда не за топором, а костылями он. Он от, уже здесь, когда вернулся с войны в село свое родное, приехал из города, из областного центра, ну, какой-то исполняющий, в общем, какой-то чиновник и стал требовать показатели урожайности и все такое. И забирать, значит, жатву Он его костылями отхренячил, говорит, у меня одни бабы остались, чем я их кормить буду. Отхренячил его своими костылями так, и что... А, мне про... а мне про бабка рассказывала, как она мозги пол отмывала бабкой. Но... Так мы с тобой, а мы про... с тобой скрытые бандеровцы, значит, да? Дайте денег, любите. Ладно, надо организовываться уже давно в какую-нибудь э, организованную силу, единицу. Ну потому что, потому что если еще года два-три, это вот э, кремлевская моль поправят нами, нам будет капец. Не, ну смотри, ты тут начнешь что-то организовываться даже в этой рулетке? Мне уже завтра пятки прибьют к затылку, понимаешь? Да ладно, дальше фронта не пошлют, меньше взвода не дадут. Дальше фронта не пошлют, так а, ну, как тебе, как тебе объяснить, вот я, э, ну, морально понимаю, что вот ездят они по городу, всех забирают, там, всех могут подкинуть наркотики. Так, а если это... ты в ответ... Ну, стой, А если они вот, ну, а, в ответ увидят направленный на них пистолет, у них зарплата 40 тысяч, они что сделают? Убегут. Они будут задерживать же наркотики? Убегут. Мы... Вот. вот именно, убегут. Но только надо этот пистолет, понимаешь? Я же его не куплю в детском мире. Я могу тебя организовать. Я же в Белгороде. Я хоть эшелонами могу отправлять отсюда оружие. А ты точно не ФСБ. Ты знаешь, я по своей душе скорее бы лучше был бы э, за них, чем за нас. Потому что справедливость на их стороне. Вот на их стороне справедливость. На какой стороне? На стороне Путина, что ли? Нет, на стороне Украины. Конечно. Ну, тут я, тут я полностью согласен. Поэтому я говорю, что чем в ФСБ, то я лучше был бы на их стороне. Наши деды за 1400 дней уже дошли до Берлина. Потому что за ними была правда. Но они тоже всей правды не знали. Подлости в советском режиме тоже хватало. Они просто шли же правду. Ну, они так считали, многие из них действительно так считали. Это да. Это, да. Да. это была идеология, они за это так считали. Ну, смотри. Вот и посмотрите, за этот год ушатали трех генералов. Трех генералов. Да ты посмотри, какие потери. Россия. Потери какие ужасные. Россия, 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 потери. Россия хоть, Россия хоть одного генерала ушатала в Украине. Э, в этом году нет. А в каком? По-моему, да. по в 15 или в 16-м. Полковника какого-то, одного и все. Ну да, да. Не, ну да. а да. опять-таки, здесь, здесь, да, да. здесь же вопрос же мотивации. Ты вот правильно сказал, они вот за вот эти вот деньги за 40 тысяч будут рисковать своей жизнью? Нет. А те украинцы, они понимают, за что они борются. Поэтому они рискуют. Это, вот именно, им не надо 40 тысяч. Им ничего не надо, им, им нужна справедливость. Смотри, что а они с нашей дорожен, да, смотри, они что, что они с нашей стратегической авиацией сделали. Разобрали в щепки. Третью часть стратегической авиации сожгли к чертовой матери. Это, с, э, с, с авиацией, с морским флотом, их просто в щепки. Ну потому что они понимают, за что они сражаются. Они, они же не за деньги сражаются, они за себя, за нет, справедливость. Нет. Я говорю, что там, там, там идея, а идея это это вот как нам в школе объясняли, э, молодая гвардия, там еще кто-то, еще что-то. Ну, опять же таки, когда... Скажи мне, подожди, я тебя перебью, ты, ты прав, я согласен с тобой. У меня к тебе только один вопрос. Вот, допустим, к примеру, ну так, гипотетически, завтра я стану, к примеру, президентом Российской Федерации. Ну, очень условно. Ну, выборы пройдут в 30-м году, выберут меня президентом. Поддержал бы ты идею отдать Крым им назад? Нет. Вот видишь как. А ведь это камень преткновения. Ведь с этого все началось. А я бы отда... а отдал им Крым. Вот отдал бы я им Крым, чтобы, чтобы простили. Стоп, стоп, Крым им назад. Я не так а я бы отдал, чтобы простили, чтобы сказать, ну, простите, ребят, ну, виноваты. Нет, подожди, на, юху, на России, Крым. Не нужен? И, а, я, ты, я, я, я понял, я, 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 я тебя я понял. И Чечню Ну, я... на на, юху, на России, Крым. Вот на скажи, хер? потому что М -м. когда Крым не был российским, россияне туда приезжали, отдыхали за копейки, за копейки. Они там круто время проводили. А сейчас россиянам приехать в Крым, я дешевле в Таиланд или в Дубай. Да нет, в Крыму. сейчас сейчас крым только бюджетники ездят по путевкам, ну перестань, никто туда ну, так не едет. Ну да, да, я просто говорю, что просто вот так вот, ну и в Украину можно было приехать. Э, а я тем, а тем больше. Я тебе больше того скажу, я бы э, Ичкери дал возможность э, реализовать свое право на самоопределение и уйти от нас. Да. Вот, вот этим я вот точно А я, а я вот... бы отпустил бы. Отпустил бы. Сколько, мы а, крови, сколько мы крови чеченского у... народа пролили за зря? Сколько знакомых у меня чехов, то есть, ну, как бы, ну, чеченцев, то есть. Сколько сотен лет мы им кровь пили? Ну, может, хватит уже. И сколько еще денег туда сейчас посылаются? Вот этим... Так это адам, жда... Это ждань! Ты понимаешь? Те, кто сейчас правят в Чечне, это не чеченцы. А, Честь Россия, я пытаюсь вам объяснить. Ну вот, своим друзьям, говорю, какой? Ты посмотри, сколько сейчас донатят в этот Дагестан. Говорю, посмотри, откуда уехать этого сына президента, часы на руке, сколько ты, блядь, за свою жизнь вообще никогда не заработаешь. А Россия просто платит дань. Ну, я, вижу, когда, ну, я не верю в это, Роман то есть, ну... А ну, никакого ИГО не, Россия... не, не было. Просто столица э, Хана переехала в Москву и все. Ну, вот я тоже... Ставка такое, Ставка. Вот, хана послевает. переехала в Москву. Хан стал руководить из Москвы. И все дела. Какое ну, Ига? Что ну, что за такое... Ну, вот это вот что я не могу просто вот у себя в голове, да, допустим, я не могу предположить, что вот если я карту возьму, где Монголия и где Россия, и как они вот на конях... Это неправильно, вот это, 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 не, это неправильная и логика. Нет? Подожди, остановись, это неправильная логика. Россия тогда не... тогда, во-первых, России не было, современной России просто не было. Ну, да, ладно, а -а -а. ну просто расстояние само... А в, в состав империи монгольской входила Китай и Вьетнам, то есть это была огромная империя, а Россия была вот такая пендюрочка. И как они Москвы на конях, на... жрать даже коням, не то что им. Так в этом как же, они это могли? В этом же же смысл кочевников. Они, в общем-то, как бы этого не делают. Как мы сейчас делаем на Украине? Они же ничего не развивают. И они, как саранча, было, поедают и по дороге по дороге ну вот у вас у вас есть дроны а у, у российской страны сейчас ну в России да я, я в России вообще а, ты, ты помнишь ты рисунка, помнишь не... я ты помнишь что я в России а? что ты говоришь у вас ты же помнишь что я в России я из России тоже а -а -а. я же тебе с этого начал я из белгорода просто мы с тобой О, дум... б... Мы просто с тобой думаем, похоже. Таких как мы с тобой на в России мало. Это на вас там бомбы падают, да, постоянно? Ну, да, роняют. на нас. Но ну, это же мы начали. Так на нас наши, на... 30... На нас наши роняют, понимаешь? ВКС России, ранее. Они... Я, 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 я по, по счету веду, там, по-моему, 130 штук за этот год упало только. Ну, это по области, а по городу за все время 4 больших, как минимум 4 штуки. Я вот эту помню, которая машина упала, перевернулась на да. пятерочку. На это КП 1500 был, КП 500. И еще один кап тысячу. Два капа 1500, кап 500, а третий я уже не помню, какой прилетел. Это уже давно. Ну что ж, приятно мне осознавать, что все-таки э, среди наших с тобой соотечественников есть люди свободомыслящие. Честно тебе скажу. Приятно осознавать. Очень надеюсь, что мы не будем вот это вот на кухнях перетирать. Рано или поздно на вилы высадим всю эту гниль, которая руководит нами. Все-таки очень я на это ну, надеюсь. Как говорил дедушка плешивый, который в Кремле говорит, главное захватить мосты и телеграф. Да? Но он до сих пор четвертый год э, захватывает Киев за три дня, поэтому давай не будем. Ладно, давай. Давай. Берегись. Надо же. Может, вин пьяный известно. нехай будут, вон они нам знадоблятся. Ми йому, хоч і п'яному, обличчя все ж таки закриємо. Скажіть, пане Євген Новицький, рибалка сьогодні різдвяна, прямо різдвяна, різдвяна рибалка. Ну що, ріднесеньки, більше ніж 3 години орків. Може, вже досить. Привітайте вашого блогера з різдвом підтримкою Збройних сил. Буду дуже радий. І буду вдячний за підтримку каналу.